по старому законодательству электронные сигареты или по другому названию системы электронных доставки никотина не регулируется законопроектом. И поэтому сейчас выдвигается новый вопрос, новый законопроект о урегулировании новых стандартов для табачных изделий. А вот старые, как вот если до Айкос она как-то регулировалась, вот табачный как он регулировался? Да, они регулировались, например, запретами продажи или поштучными продажами. Еще, например, были запреты продажи вокруг школы, например, Министерства спорта, Министерства здравоохранительных органов, вокруг школы, например. А сейчас уже... И продавать несовершеннолетним. Да, и продавать. Да, продажа, это обязательно, продажа тоже ниже совершеннолетних было запрещено. А сейчас вот именно новые табачные изделия, это так называемые айкосы, да, электронные сигареты и другие, например, китайские аналоги, они сейчас не запрещаются, это и легко доступны для молодежи. А вот есть еще какие-то подушки, да, табачные, такие пакетики продаются? Да, это снюсы, это да? Что-то, да, это снюсы. Снюсы тоже, это табачные изделия, это сасовые табачные изделия. Это регулируется сейчас? Просто я не знаю, что это. Они сейчас регулируются, они должны регулироваться как табачные, которые не выходят аэрозоли, это табачного дыма. Они тоже регулируются, но такового как очень жесткого закона нет. Ну вот что будет человеку, который продал, условно говоря, несовершеннолетнему, тот же самый айкос сейчас на данный момент? На данный момент айкос можно получить где угодно, и, например, таких запретов от других, например, от органов нету никаких, например, никакой ответственности. Никаких ответственностей, да, никто не несет, и продажа даже через электронные магазины, вот, например, очень сейчас популярно становится среди молодежи. А есть ли какие-то ограничения по рекламе данной продукции? Потому что мы знаем, что есть запреты, ограничения по рекламе табачной продукции, традиционной, но есть ли какие-то нормы, которые регулируют рекламу вот этих всех новых веяний? Так как эти новые табачные изделия еще не зашли в законопроект, их пока еще по рекламе, они как вообще входят по закон по антирекламе табачных изделий, но пока что новые, например, табачные изделия, они еще не зашли, так как новый закон. Их как-то они обходят законы некоторые и так-то свободно продают и в свободных рекламах находятся. То есть, смотрите, получается, если человек будет свободно рекламировать, например, вейпы, дополнительные, да, электронные сигареты, то никакой ответственности он за это не понесет. То есть, грубо говоря, государство не может его наказать за то, что он свободно рекламирует эту продукцию, пропагандирует даже ее, может быть. Отчасти есть какие-то ответственности, потому что все-таки некоторые из этих изделий в составе имеется никотин и табак. То есть из-за этого они входят как бы табачные изделия, но, как я сказал, таких жестких мер против них пока еще не имеется. А вот я посмотрел вот эти айкосы, да? Айкос, вот там стики, да, называются? Да. Там почему-то нет этого акцизной марки в новом законопроекте тоже предусматривается, например, повышение цен на акцизную марку, потому что сейчас в Кыргызстане по последнему налоговому кодексу за одну штуку сигареты это 1 тыен, это самый дешевый наш табак. В Центральной Азии, в Кыргызстане, по самым низким ценам у нас находится табак. Вот акцизка там должна быть вообще? Да, должна быть. А почему без него продают? Законопроект предлагает, но законопроект еще не принят. В законопроекте, который предлагают, там и имеется как раз предложение добавить туда акцизную марку для новых табачных изделий. Ну сейчас как тогда получается? Это продается сейчас законно или незаконно? Как мы поймем этот момент? Правовой вакуум называется так. Он не регулируется пока.